только огненная земля, ну и, собственно, Антарктида. Вот теперь абсолютно очевидно, что я на краю земли. Не знаю, как выглядела земля во время ледникового периода, но, наверное, это было нечто подобное. перестрелки это оказывается местные жители так готовятся к празднику святого сангласа и вот э, выстрелами раз, различными такими вот э, взрывами петардами и так далее таким образом они пытаются пробудить его дух 4130 метров приблизительно. Что интересно, можно видеть снежные вершины гор Анд. Вот эти снежные вершины, тание этих снегов, формирует первый ручеек реки, которая протекает мимо мачу пичу реки Вилканота либо Урубамба, которая в итоге впадает в Амазонку. И это самая длинная, самая большая река Амазонки. Чимбоя называется Апи. снежная вершина. Вау. Апу, Апу значит священная гора. <laughs> Для Коки. <coca. Для> Хорошо. Спасибо, Домитиля. Не за что, Я вам скажу, высота 4000 метров ощущается в дыхании. Вот просто тяжело преодолевать какие-то расстояния, там, по ступенькам подниматься. А при этом играть в футбол я даже не представляю. Но они как-то бегают. ¡Cinco dólares! ¡Ja, Там за мной Титикака, и это самое высокогорное судоходное озеро в мире. Оно соединяет две страны, Перу и Боливию. Чтобы вы понимали, за последние 7 лет Площадь поверхности воды уменьшилась на 800 квадратных километров. Это все равно, что территория Киева. Теперь там, где вчера было озеро, сельхозугодья, пастбища и вот такие камышовые заросли. Мы подплываем. Так, одной из семей. Это народность называется Урусы, жители Титикаки. И правительство Перу всячески поддерживает этот народ для того, чтобы он сохранял свою аутентичность и продолжал жить на воде. На этом острове он президент, его имя Хильберт. Вот мы измерили глубину озера Титикака, 16 метров. Вот даже здесь 280, вот где-то здесь более 100, 180, а здесь 280 метров глубины. Вот так происходит приготовление обеда. Президент Хильберт внимательно наблюдает, как его женщины работают, готовят пищу. Да. Это суп Чомакальдо сделан, будет сделан из птицы, которые, на которой они охотились сегодня, мужчины. <реклама> это то место, в которое может превратиться Титикака через много лет. Это Уюни, крупнейший в мире солончак. 40 тысяч лет назад здесь тоже было озеро. В июне в 2014 году проходил Париж-Дакар, и в память о той гонке остались все эти флаги. Между прочим, после Дакара, кроме приятных впечатлений, здесь осталось много мусора, и поэтому власти Боливии решили, что это был первый и последний раз, когда гонка проходила на территории Солончика. проезжаем город хулияка значит название соответствует с содержимому город практически отсутствует канализация и при этом он на горном плато высота выше 4000 метров вот представьте такой высокогорный город и практически без канализации ну хулияка одним словом Город держат бандитские кланы. Этого даже никто не скрывает. Друзья, вот теперь я точно знаю, где бы я в Перу не хотел жить. Это Фулияки. Ну, реально какой-то ужасный город. Какой-то Гарлем. Все куда-то идут, все куда-то бегут все почему-то сигналят. И вот просто как вишенка на тортик, несколько лет назад жители Хулияки сожгли мэра. Вот просто на костре зажарили его за то, что он не смог решить все их проблемы. Красный отель. Такой вот скромный отельчик, далеко не 5 звезд, но, знаете, в далекой боливийской пустыне, наверное, рассчитывать на что-то другое вряд ли стоило. Будет почивать хозяин, такой вот котелок интересный, ну-ка, посмотрим, что же в нем. Супчик такой вот, вермишель, ну как-то не патриотично, где же кино? Ага, так это балоньез. А -а -а. Баланьезы. Паста баланьезы. Как вам местные кроватки? С таким вот изголовьем гранитным. Почему-то ассоциируется ну, вот с такими вот надгробными вариантами. Но не будем о плохом и грустном. Такой вот боливийский душик. Горячая вода подается по релепу вот этим всем опасным проводам. Вот там их очень много. Я поначалу даже опасался, но хозяин гостиницы объяснил, что все очень просто регулируется. То есть чем сильнее нажимаешь кран, тем вода холоднее. Чем слабее напор, тем она теплее. Лично меня Боливия больше всего впечатлила разнообразием своих ландшафтов. Здесь и горы, и марсианский пейзаж. И вот такая вот замечательная зелень. Я отправляюсь в Пуэрто-Уильямс. За земной карте нет города Южнее. Gracias. Сейчас здесь арктическое лето, а вообще Порт Уильямс выглядит вот так. Все в снегу и застывшее. Вся эта красота это буквально миг. Вот вы знаете, мне просто не верится. Я сейчас на самом краю Земли, в самом южном городе на планете. И здесь цветут цветы, зеленая травка. Но все это продлится недолго. Это буквально миг. Еще до 1987 -го года здесь можно было легко встретить местные племена индейцев, но сейчас практически никого не осталось. Местные жители перебрались ближе к цивилизации. Одной из причин послужило то, что между Чили и Аргентиной происходил военный конфликт за эту территорию. Кстати, чтобы вы понимали, Аргентина находится вот там, вот те горы, это уже соседняя Аргентина. Признаться, мне не очень верится, что на Земле еще остались места, где люди не живут, и что вот там дальше никого нет. Вот просто никого и никогда не было. Вообще на Земле осталось всего 23 точки, где природа нетронутая, и одно из таких мест находится здесь. Никогда не думал, что природа Антарктики настолько разнообразная. Вы посмотрите на все эти деревья и все это буквально в пяти минутах от Южного полюса. копия корабля, на котором Магеллан совершил кругосветное путешествие. собственно, именно Магеллан открыл огненную землю первым, обогнул земной шар с южной стороны. вот представьте только, на этом корабле, вот на точно таком корабле Магеллан три года провел в кругосветном путешествии. Сейчас мы проходим оконечность Южной Америки. За мной крайняя точка южноамериканского континента. Дальше только огненная земля, ну и собственно Антарктида. Вот мы высадились на станцию Вернадского. А сейчас небольшая экскурсия по станции. Начнем с длинного коридора. По обе стороны коридора на располагаются рабочие офисы. Также на стенах у нас размещены это корабли которые доставляли экспедицию в антарктиду за этой дверью у нас мужской туалет душевая вот. мыться можно каждый день вода не ограничена дальше у нас бар так называемая комната отдыха здесь есть бильярд дартс ну, мы здесь проводим свободное время. Это самый южный бар в Антарктиде. Это столовая, где мы принимаем пищу, бедаем, ужинаем. Это наш субботний ужин. Каждую субботу у нас праздничный ужин. Я сегодня дневной дежурный мои обязанности входит каждые два часа обходить станцию заходить в дизельную наблюдать за пожарной безопасности чтобы все работало сейчас у нас зима это 10 часов утра за этой дверью у нас столярная мастерская здесь находятся два. Холодильника. Один плюсовой, второй минусовой. Вот это хранится наша картошка на целую зиму. за этой дверью у нас находятся три дизель-генератора, каждый по 100 кВт мощности. Они работают поочередно. Вот это наше сердце станции, самые главные агрегаты. Друзья, до отправления остается буквально одна минута, но мы с вами должны успеть. Вот посмотрите, какой поезд. Слушайте, как... Ого, он уже едет. Как удалось на такой э, высоте построить настолько сложные строения? Вы знаете, высота не такая большая. Нам это кажется, мы привыкли жить на побережье или низко и ходить по степям. А инки всю жизнь здесь жили в горах. Здесь 2-400 метров, кислородная недостаточно не такая большая. И что интересно, стройматериал находится прямо на горе. На самом деле э, нет необходимости это откуда-то переносить, как в некоторых случаях строение строении в куском. Но действительно тоже топография не способствует особо. Строили террасы сначала, которые снизу вверх укрепляли гору. И далее строили Комплекс, который состоит из центральной церемониальной площади, которая видно зеленой, проводились разные игры и церемонии а, солнцестояния зимнего и летнего, что очень важно. Вот это с левой части получается как складская, складская территория. Пилигримы и посетители Мачеховича обязательно должны были привозить а, блага. Как вы думаете, почему все это удалось сохранить, по сути, в первозданном виде? Конечно же, прав тот, кто знает, что Мачу-Пикчу отыскали только лишь в начале 20 века, иначе все бы это было уничтожено испанскими конкистадорами. Испанцев Мачу-Пикчу пережило, а вот переживет ли глобальное потепление, большой вопрос. Вы знаете, смотрю на этот голубоватый ледник и нахожу между ним и флагом Аргентины много общего. асби это вовсе не небо и облака, это Перито Морено во всей красе. Чтобы вы понимали, ледник не стоит на месте, а передвигается со скоростью 2 метра в день или 700 метров в год. То же самое касается озер, они также передвижны за высокой силы ветра. Ледник постоянно трескается и обламывается, все из-за того, что он зажат горами. И все это заставляет лед сжиматься. Вследствие давления происходит отделение таких вот айсбергов ледяных глыб от основного ледника. Самый большой ледник Латинской Америки одновременно и ее самое уязвимое место. Перита Морена – индикатор, по которому можно сверять все экологические проблемы этого континента, да и всей планеты. Из-за повышения температур буквально через какой-то десяток лет лед может отступить, ветра усилятся и буквально за этим последует осушение плато Патагонии. Это может привести к необратимым последствиям по всему миру. Я никоим образом не хотел вас напугать, посеять панику, а всего лишь в очередной раз напомнить, в каком прекрасном мире мы живем и как легко все это можно потерять.